ты далеко сегодня от меня и пишешь о любви своей бездонной и о тоске разлучницы бессонной. В точь все то же, что пишу и я. А как мы часто слышим разговоры, что без разлуки счастья не сберечь. Не будь разлук, так не было бы встреч, а были б только споры да раздоры. Конечно, это мудро может статься, и все-таки не знаю почему. Мне хочется наперекор всему сказать тебе: давай не разлучаться. Я думаю, что ты меня поймешь. К плечу плечу и ни тоски, ни стужи. А если и поссоримся, ну что ж, разлука все равно намного хуже.